Ты, ты знаешь, мы вчера с тобой рассказывали, вот немножко напомню, что вчера начался конкурс интернет-рисунка, да, интернет-плаката, интернет вот как-то так так, как так. так. Я нагадаю нашим глядачам, действительно, э, можно разместить в интернете свой пост, да, свою фотографию на главную тему, яка касается города Вінниці. В частности, я люблю Вінницю, Да, то есть типа, на свои чувства, свои эмоции, свое отношение к нашему городу. И вчера я вот, при вашем вот, присутствии, вот. Да, при так. всех ты с меня взяла обещание, что мы это сделаем. Сегодня, да, мы, и, мы имеем какую-то И я могу сказать, что я это сделал, друзья. Сделал это я вчера вот вечером, вот примерно как-то так. Можно я возьмусь, я тоже хочу быть в центре. Да, ты хоть а ты хочешь быть соучастником этого события? да. Да, смотрите, друзья, я просто, когда вот это рисовал, я буду и вам рассказывать, и Олечке сразу, что вот можно позиционировать вот как-то даже дважды вот этот наш плакат вот такой вот. Э, телеканал «ВИТА» любит город Винница, да? А если брать во внимание то, что мы телеканал живой, телеканал живых да. новостей, то можно тогда с гордостью сказать, что телеканал «ВИТА» это сердце города Винница. Даже вот приемно, Максим, вот а быть силы не да, и вот, кстати, не зря я выбрал вот и черный контур и красный, потому что, как говорится, друзья, червон это любовь, а черный это икра. И вот а сильно это так просто это зарисовал. Синий. Да. Вот главное синий. любовь и икра. Я думаю, что вот это вот первое, что должно быть вот в нашем городе. И вот надеюсь, что сейчас нас фотографируют. Все, у кого есть телефоны с камерой на 2 мегапикселя, у кого есть Nokia 3310, друзья, а там Информация есть тоже, я прозвучала На правах, на правах рекламы. Правы, да. да, в Nokia 33.10, кстати, тоже есть фотокамера. И не только змейка, мало кто об этом знает, так что доставайте свои Nokia 3310 и фотографируйте вот нашу любовь. Максим, кто знает, до 10 серпня буду идти вид таких фотографий а в электронном выгляде кто знает, может его наша фотография з'явится на одном из билбордов нашего мира. Будет здорово, да, и мы вот такие два представителя. Ну вот, в принципе, вот это то, что я хотел показать, как я вчера провел свой вечер, Я думаю, что... Это было Максим, приятно. Ну что ж, друзья, вы тоже можете рисовать, можете я не знаю, я видел фотографии, ребята рисовали на шариках буквы, а потом выстраивали цепочки из людей вместе с этими шариками, получалось очень здорово. Рисовали плакаты, надували не только шары, выстраивались вот количеством людей, там, да, выстраивали вот с собой какую-то цепочку, в которых можно было прочитать и узнать буквы, которые признаются в любви нашему городу. Делайте, это здорово на самом деле, я думаю, что вам это будет достаточно таки интересно, ну, а судя по тому, что я достал из своего плаката, с своего плаката листочек, это говорит говорит о том, что я сейчас вам расскажу о погоде. А Олю увидим мы буквально через час.